Всем привет! В этом видеоролике я хочу поговорить с вами о плюсах и минусах жизни в Китае. В Китае ни много ни мало я прожил уже более 8 лет, так что могу поделиться своим опытом и своими личными взглядами, что мне нравится здесь, а что мне не нравится. Начнем мы, пожалуй, с плюсов жизни в Китае. Почему в основном сюда все едут? Ну, конечно же, из-за работы. Здесь хорошие зарплаты, здесь много работы для иностранцев. Но самое главное, даже не какие здесь зарплаты, а соотношение стоимости жизни и зарплат. Ну, то есть те деньги, которые вы здесь получаете, вы можете спокойно половину откладывать, ну, как минимум, и при этом позволять себе снимать хорошее жилье, покупать себе хорошие вещи и так далее. Вот, это основная причина, почему люди едут в Китай. Следующий пункт – это китайские приложения и сервисы. Китайские приложения и сервисы – это отдельная тема, потому что от многих людей, кто приехал после Китая в Корею или в какие-то другие страны, я слышал о том, что им очень не хватает китайских приложений, таких как Taobao, таких как WeChat. Все сервисы здесь работают очень быстро. Вы экономите огромное количество денег на этих сервисах. Также мы будем делать выпуски, например, как снять такси в 2 раза дешевле в Китае, как купить вещи дешевле даже, чем в Taobao. Можно покупать в разы. То есть таких вот моментов тут очень много. Если вы умеете пользоваться китайскими приложениями, вы экономите огромное количество времени, своих сил и средств. Когда я приезжаю в Россию, когда мы возвращаемся, мне очень не хватает всего этого. Ну, допустим, та же доставка еды здесь работает очень быстро. И вообще само качество оказания услуг здесь на очень высоком уровне. У нас были случаи, когда, к примеру, нам привезли не очень хорошего качества еду, мы ее вернули, мы позвонили, пожаловались. Тут же оставили в приложении, мы даже не звонили, мы в приложении оставили плохой отзыв. И к нам через полчаса приехал директор ресторана с извинениями, он нам привез другую пиццу, нам привез какие-то подарки, какие-то бесплатные там добавки. Вот, то есть и в любой сфере, в любой сфере обслуживания в Китае встречаются такие моменты, когда ты чувствуешь, что клиент тут действительно всегда прав. Здесь отдельную прям тему заслуживает такое приложение, как WeChat. WeChat – это очень удобное приложение, аналогов которым нет в России. В России, конечно, вы можете пользоваться WeChat, но многими его функциями вы не сможете пользоваться. Такими как интернет-банкинг, вы можете оплачивать любые билеты, бронировать гостиницы, платить за коммунальные услуги, покупать те же вещи. То есть там просто огромный ресурс, огромные возможности у этого WeChat. То есть многие люди абсолютно все делают через WeChat. То есть покупают вещи, путешествуют. Некоторые хранят все свои сбережения, китайцы, на WeChat. Я не удивлюсь, если даже жилье кто-то покупает через WeChat Pay. То есть WeChat – это очень серьезная система, и в России у нас пока что ничего подобного не работает. Есть еще один такой крутой сервис в Китае, как совместные покупки. То есть, что это значит? Там, допустим, продается какой-то товар в сети, и вы его покупаете, допустим, и там набирается очередь. Еще, к примеру, 100 человек покупают такой же товар, и вам всем дают скидку на него, очень большую, как если бы, допустим, один человек покупал, 100 штук, 1000 штук чего-либо. То есть вам прям по оптовой скидке продают товар, который покупаете единично. Так это работает, и это вообще огромный плюс. Такие приложения просто очень сильно облегчают жизнь в Китае. Вы можете экономить огромные деньги. Я знаю людей, которые постоянно пользуются такими совместными покупками и, то есть, очень довольны этим сервисом. Также отдельный пункт нужно сказать про Taobao, то, что многие считают, что Taobao это такая площадка, как знаете, то есть площадка, на которой товар плохого качества. Я так не считаю, потому что когда я работал в магазине, в Северном Китае еще, когда для своего опыта какое-то время работал в магазине, я видел сам, как китайцы заказывают большую часть своего товара, который у них на витрине, они заказывают с Taobao. Я уверен, что многие магазины так делают. То есть, покупая товар в магазинах китайских, вы покупаете то же самое, что, скорее всего, они заказали с Taobao или с тех же совместных покупок и вставляют на витрину. То есть, вы абсолютно бессмысленно переплачиваете эти деньги. Поэтому не имеет никакого смысла покупать что-либо в Китае в магазинах. Но единственное, какую-то одежду, если вы покупаете, лучше прийти там померить. Опять же, вы можете прийти померить какую-то одежду, записать номер модели и купить точно такую же на Taobao, и она будет в 2 раза дешевле, а бывает и больше. Следующий такой банальный плюс, который можно отметить в Китае, это как он быстро развивается. Все
о чем все говорят, как быстро Китай развивается, как развивается китайская экономика. Ну, это такой прям банальный плюс. Но именно для обычного человека, когда вы приезжаете в Китай, и вы работаете даже в каком-то маленьком городе, у вас абсолютно все рядом есть, у вас есть любые кафе, любые кинотеатры, там все удобства, и в то же время они сохраняют старую свою культуру. Ну, то есть вот эту красоту, которая у нас в России, допустим, вот у нас вот эти исторические здания, допустим, в Владивостоке в том же, у нас переделывают под современные, и делают это некрасиво, безвкусно, ну и так далее. А в Китае здесь огромное количество парков, которые они сохранили полностью идентичными древним паркам. Они это очень ценят. Вот сейчас мы находимся в одном парке, который буквально вот если сейчас с него выйду, и тут рядом современные дома находятся, современные здания. Прямо вот все вот это вот здесь существует бок о бок. Ну, это очень классно, я считаю. Китайцы очень ценят свою культуру, и в то же время они быстро развиваются, и одно другому не мешает. И как-то все у них это происходит, как сказать, очень правильно. Я бы очень хотел, чтобы у нас в России так в будущем было. Как сейчас все быстро строится, развивается в Китае. Вот мы сейчас, допустим, приехали в район, он буквально на самом отшибе Фошаня находится. И даже в нашем районе, который считается там, я не знаю, чуть ли там не деревней, буквально от нас 2 километра до ближайшего Макдональдса, до ближайшего Старбакса 2 километра. Даже в таких районах примерно в нескольких километрах всегда можно найти что-то стоящее. Ну, то есть это может даже поражать в первое время, когда вы приедете. Потому что у нас ассоциации такие в России, что только в крупных городах есть все удобства для людей, есть все развлечения. Здесь это не так. Здесь бывает наоборот, люди с города едут куда-то за город отдыхать, потому что, ну, опять же, я уже говорил, что сервис здесь очень круто работает. Любой, те же путевки через приложение покупать можно очень дешево. Внутренний туризм китайский очень развит. У них огромное количество достопримечательностей. Мне кажется, всю жизнь можно ездить по Китаю, и все не объездишь. Все парки, все развлечения, просто огромное количество. Я как-то встречал австралийца здесь. Он полностью на все каникулы уезжал по Китаю, и у него была такая огромная пачка билетов. Он показывал фотографии, ну, везде, где он ездил. Мы тоже очень хотим по Китаю попутешествовать, но у нас сейчас пока еще маленькая дочь, и мы, ну вот как она подрастет, я очень надеюсь, что мы сможем тоже прям объездить многие города и многие места посетить, чтобы на тех же видео вам показать. Следующий очень важный пункт – это безопасность. В Китае, я считаю, действительно очень безопасно. Ну, то есть сюда, когда приезжаешь, чувствуешь себя абсолютно спокойно, абсолютно свободно, раскованно. Ну, конечно, я не говорю о каких-то северных городах Китая, где люди такие более злые, может быть, от сурового климата. Я знаю, что в Северном Китае есть места, где ночью лучше не гулять там и так далее. Но в Южном Китае, даже начиная где-то с Шанхая, в Южном Китае спокойно. В Южном Китае спокойно, безопасно. Вы даже ночью гуляете по улице, у вас нет никаких мыслей, что на вас кто-то нападет. Конечно, случаи всякие бывают, но, опять же, если сравнивать с Россией, в Китае можно чувствовать себя очень безопасно и очень спокойно. И даже как-то, если правильно более языком это назвать, здесь у людей посещает такое состояние невесомости. За счет самих еще китайцев, за счет их менталитета себя чувствуешь тут абсолютно спокойно, свободно. То есть вот этот их какое-то такое состояние внутреннего буддизма или чего-то такого. Теперь поговорим, конечно, и о минусах жизни в Китае. Как же без них? Но одним из главных минусов, я считаю, это экология. Экология здесь в ужасном состоянии, а именно воздух. Воздух в Китае действительно ужасный, и когда я возвращаюсь в Россию, каждый раз, когда я выхожу с аэропорта, у меня ощущение, как будто я приехал в какие-то Альпы просто. В Китае воздух действительно очень грязный, но в большинстве городов как бы к этому привыкаешь и внимания не обращаешь на это. Ну, то есть нет такого, что ты прям дышишь пластиком каким-то. Но бывают такие дни. В Суджоу такое, я помню, часто было. Ну, то есть имейте в виду, что когда вы соберетесь в Китай ехать в какой-либо город, проверяйте через приложение, в каких городах чище воздух. Не едьте в города, где красные зоны часто, то есть там дышать ужасно просто, ну и жить там, соответственно, опасно. Но вторая довольно такая серьезная проблема в Китае – это перенаселение. Ну почему вот мы, допустим, не едем в большие города Китая? Потому что они действительно слишком перенаселены. Опять же, тот же шум, те же столпотворения, просто сумасшедшие пробки. Китайцы сами по себе еще шумные, и в таких заведениях, как в тех же кафе, очень шумно и так далее. Ну, то есть это все давит, это опять же влияет на загрязнение воздуха и так далее, ну и на все прочие вещи. То есть население Китая, я считаю, одной из главных проблем.
наверное, второй после экологии. Ну, а они еще взаимосвязаны между собой. Следующим минусом, очень серьезным, я считаю, то, что сколько бы лет вы ни жили в Китае, как бы вы отлично не знали китайский язык, сколько бы у вас не было друзей китайцев, здесь вы здесь всегда будете иностранцем. Ну, лаоваем. Вас всегда будут считать лаоваем. Все равно, ну, то есть в глазах китайцев вы всегда здесь будете чужим. Это самый-самый такой минус огромный, я считаю, потому что это та причина, по которой я не рассматриваю Китай на постоянное место жительства. То есть рано или поздно нам придется куда-то выезжать. Нам нужно будет либо в Россию возвращаться, либо какую-то еще страну искать другую. Здесь, да, можно прожить какое-то время, но здесь вы всегда гость. С одной стороны, такой статус не напрягает, вы чувствуете себя спокойно, ну, в принципе. Но вот как на постоянной основе, это та причина, по которой Китай нельзя рассматривать для жизни на постоянной основе. Следующий такой минус, ну такой минус специфический, с которым я сталкивался огромное количество раз в Китае, это феноменальная способность китайцев включать дурака. Ну то есть если возникает какой-то конфликт, или какая-то спорная ситуация, или какая-то сложная проблема, которую нужно решить, китайцы всегда будут делать вид, ну, может быть, не всегда, но очень часто бывают такие ситуации, когда они делают вид, что они не понимают, что происходит, они не понимают, что от них требуется и так далее. Ну, они считают, что это удобно, что вы подумаете, ну ладно, я не могу объяснить, в чем проблема, там, ну, как бы я сам буду решать этот вопрос. Нет, просто часто они так делают. И что помогает в этих случаях? Ну, я лично... Мне помогало только одно, когда с ними переходишь уже на повышенные тона, прям начинаешь чуть ли не кричать на них, они сразу начинают понимать все те же слова, говоришь все то же самое, они все сразу прекрасно все понимают. Когда они видят, что вы уже сильно злитесь, что вы понимаете прекрасно, о чем говорите, и то есть тут эта проблема отпадает. Ну вот это бывает, бесит, но к этому я в принципе привык уже. И на самом деле это не прям очень часто случается, но вот это такая одна из особенностей, именно которую я заметил. Ну, также еще один пункт – это неторопливость, неспешность китайцев. Порой она переходит все границы и доходит до такого, что просто, не может не выбесить. Ну, допустим, когда я приезжал в Шэньчжэнь, помню, в первые разы, и был там метро, и я офигел с того, как китайцы вообще не то чтобы не торопятся, они просто не шли, они плыли. Вот вагон открывается, они просто еле-еле идут, как будто, я не знаю, у меня была раньше такая шутка, я не знаю, как-то не очень на шутку похоже, то, что как будто, я не знаю, их обкололи чем. Это тоже, я считаю, минус, Но опять же, в разных городах разные китайцы, и также они сильно отличаются, то есть не везде так происходит. Но вот это то, с чем часто сталкиваешься в Китае. По крайней мере, мы сталкивались очень часто. Следующий такой момент – это китайский кругозор. Если вот брать иностранный кругозор, среднестатистический иностранец, вот это у него вот такой кругозор. Китайца кругозор примерно вот такой. Это не значит, что они глупые или какие-то, там, я не знаю, у них какие-то проблемы с мышлением. Это значит то, что у них абсолютно свой кругозор. То есть у них кругозор внутри Китая, внутри китайской культуры, но у них отсутствует кругозор как бы общемировой. То есть они плохо себе представляют, что происходит в других странах. В принципе, даже не так. Они плохо себе представляют, как общаться с иностранцами. Как-то вот у них слишком идет разграничение Китая от другого мира, в том числе и от культуры. И то есть они очень далеки от нашего восприятия мира. Допустим, в Гонконг приезжаешь, там абсолютно другие китайцы. Они ведут себя как иностранцы. Больше это никак не могу назвать. Вот это узкий кругозор их, бывает, из-за этого с ними сложно общаться. Но опять же, люди разные, люди есть не глупые, и есть кто учился за границей. Кстати, даже китайцы, те, кто учат английский, с ними уже намного легче общаться. Я не говорю, что проблема именно в плане языка, проблема именно в восприятии и в мировоззрении. То есть китайцев, мне кажется, грузят просто с какой-то своей информацией. Именно у них так, наверное, построено обучение, что у них полностью голова забита именно китайской культурой, китайской какой-то информацией. Они плохо воспринимают окружающий мир. Большинство китайцев. Я так считаю, мне так показалось. Могу ошибаться, поправьте меня, если это не так. Это проявляется даже в мелочах. Допустим, в Макдональдсе мы были как-то, таких случаев много. Вам один расскажу. Был жаркий день, мы стояли за мороженым. Пошли за мороженым. Там стояла огромная очередь на улице. А мы такие, думаем, либо пойдем внутрь, зайдем, посмотрим, может там никого нет, а может пойдем дальше в другое кафе. Мы заходим внутрь, а там 2 человека стоит. Мы идем, покупаем без очереди, выходим, а те люди, которые стояли на улице, они даже внимания не обратили, они дальше стояли.
И вот это китайский менталитет, вот это восприятие всего вокруг, они не делают так, как не пытаются найти какой-то более легкий способ, более простое решение проблемы, они делают обычно так, как привыкли делать. В каких-то моментах это выглядит нелепо, бывает. Может, это наоборот хорошо, но я не знаю, ну как-то. Это вообще не относится к минусу какому-то, но бывают какие-то такие моменты, что это раздражает, ну вот тоже. То есть китайский кругозор – это отдельная тема, вот это понимание иностранцев вот такое. Это были все основные минусы, которые мне пришли в голову, я вот все рассказал. Если вы что-то еще знаете или можете сказать, если вы с чем-то не согласны, можете написать в комментариях. Это было полностью личное мнение, полностью личные взгляды на вещи, на плюсы и минусы жизни в Китае. Если вам понравилась эта тема, если вам видео было интересным, пожалуйста, поставьте лайк, пишите в комментарии. И встретимся с вами в следующих видео. Пока!